О четвертій ранку понеділка на 101 надійшло повідомлення від охоронців центрального ринку про загоряння одного з контейнерів прибит к місто пожежа Наші співробітники побачили, що охорона вже первичні средства пожарушення тушителі, що дозволило мабуть, не допустити розпространення пожару на сусідні контейнера. Ну и приступили наши сотрудники к тушению пожара. Пожар был ликвидирован быстро, в течение 15-20 минут. ну а причина пожара послужила короткое замыкание электропроводки. В данном торговом месте использовались холодильные камеры и просто холодильное оборудование, которое было подключено к электрической сети через удлинители бытовые которые не выдержали нагрузку, и произошло короткое замыкание, в результате чего все имущество в этом контейнере и оборудование было уничтожено огнем. Хотелось бы обратить внимание людей, которые занимаются предпринимательской деятельностью на нашем рынке. Запрещено подключение силового оборудования через бытовые удлинители. Если вы будете правильно монтировать и использовать электропроводку, это обеспечит вашу безопасность и не допустит возникновения пожара от таких технических причин.